Лайфхак, как распаливать кастрик по-быстрому. Смотрите. Опа. Что за темка у нас? Ай, хорошо. Прямо туда, вот так не жалеете. Прямо туда его заливаете в угли, чтобы они промокли нормально. Оставляем так, может еще. Трясем. Сверху и спичечки. Хочет с первой. И спички дали еще, чтобы... Це ти курси не у Зарсуса купляв? О! Вот так вот. И пошло. Я обычно еще